Всем привет, меня зовут Катя, очень рада видеть вас опять на моем канале. Пару дней назад ко мне пришла посылка, вот такая коробочка. И здесь внутри лежат мои первые руны, которые я заказала из Китая. И я хочу вместе с вами эту коробку сейчас открыть. Здесь все написано на китайском языке. У меня еще были варианты заказать из других стран, но доставка стоила в 3 раза дороже, чем сами руны. И так как в будущем я все-таки планирую создать свои руны своими руками, это получается пробный вариант у меня, и поэтому я решила не сильно тратиться и выбрала более такой симпатичный и дешевый вариант. Такая коробочка. Ух ты, мне даже дали мешочек. Мешочек я, конечно же, заменю, потому что нужно хранить в натуральных тканях. Конечно же, лучше создать что-то красивее самой. Они из натурального камня. Это речной камень. И мне очень понравились эти цвета, такие нежные, и мне нравится, что они все разного цвета. Я просто обожаю эти оттенки, кремовые, такие песочные. В общем, цвета природы, ничего такого сверх яркого, какого-то неприятного цвета. И для меня было важно, чтобы я прям хорошо видела каждый знак, потому что в интернете продаются такие пестрые какие-то камни. И чтобы увидеть, что там написано, что там за руна изображена, надо просто очень хорошо присматриваться. Меня это очень бы раздражало. Давайте посчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Да, столько, сколько и должно быть, 25 рун, точнее 24 и одна пустая. Мне очень нравится, что это именно вот такой немножечко полупрозрачный камень, светлый. Очень странно, что вот все камни такие отшлифованные, блестящие, а один они оставили матовый. Я не знаю, или это брак от производителя, или так должно быть. В первую очередь надо камни почистить, потому что никогда не знаешь, кто держал его в руках. Не только с точки зрения гигиены лучше сделать, а также с точки зрения просто очистить камни от всякой негативной энергетики, которые они по пути своего производства могли набраться. И чтобы это все просто не перекинулось на меня, я помою. Желательно это делать в какой-то, наверное, реке, но я это делаю просто в обычной раковине. Раньше люди, когда начинали гадать на рунах, они очень часто обращались к норнам. Кто такие норны? Это в древней скандинавской мифологии богини судьбы. Они обладали всей информацией судьбы, но они никак не могли ее изменить. Жили они у дерева Игдрасиль, это самое священное дерево в древней скандинавской мифологии, и их было всего 3. Урт, Верданди и Скульд. Урт — это богиня прошлого, и она самая старая, ее всегда рисовали как старуху, но она считалась самой главной, потому что у нее якобы больше всего информации было. Вторая, Вердандия, она символ плодородия, символ материнства и символ настоящего. И Скульд, она носительница смерти, чаще всего ассоциировалась именно с этим, потому что у нее была такая важная функция обрезать нити жизни людей. Также она часто помогала в войнах мужчинам. Прямо перед тем, как расставлять руны, люди обращались к этим 3 норнам и говорили их имена вслух, Урт, Верданди, Скульд, и просили о помощи, чтобы предсказание было правильным. Есть такой интересный момент, который лично мне было немного трудно понять, и я надеюсь, что я поняла его правильно. В общем, у германцев раньше было не тройственное, как у нас представление о времени, а двойственное. И прошлое они воспринимали как то, что есть.
как бы у них, можно сказать, прошлого толком не существовало, потому что прошлое — это связано прямиком с результатом, то есть с нынешним. То, что есть у нас сейчас, как бы это и есть результат нашего прошлого. Как-то так. Настоящее — это есть настоящее, и также они его воспринимали как то, что становится. Я иногда смотрю в книгу, потому что у меня это все записано. Что касается будущего, как они его видели, как то, что должно возникнуть как следствие уже существующей причины. Руны не предсказывают будущее. Руны могут просто показать, типа вот, грубо говоря, как я понимаю своими словами, то, что случится, если ты ничего не изменишь. Это происходящее сейчас, к чему оно приведет. И поэтому мы можем, конечно, гадать на будущее, но если, допустим, там выпадет какая-то очень плохая руна, которая будет обозначать, что вот что-то плохое случится, не надо расстраиваться, потому что это просто будет говорить о том, что мы сейчас что-то делаем не так, и что это можно легко изменить, надо что-то поменять, чтобы просто будущее было такое, какое мы хотим. В интернете я прочитала про разные существующие расклады рун. И больше всего мне понравился расклад, который, по-моему, есть и в картах Таро. Это на фотографии человека в полный рост. Желательно, чтобы фотография была большая, но в случае с рунами это не обязательно, потому что руны сами по себе маленькие. В общем, фотография в полный рост человека, ее ставишь на стол и вытаскиваешь руны и ставишь их на части тела человека. Допустим, на голову это будет значить мысли, на сердце и так далее. Легко запоминается этот расклад. Есть также очень легкий расклад. Это вытаскиваешь по очереди 3 руны. И первое значит прошлое, потом идет настоящее и будущее, само собой. Тоже очень легкий расклад. И, по-моему, самый легкий расклад — это вытаскивать одну руну, которая будет руной дня и будет как бы описывать общую ситуацию на каждый день. Это будет мое первое гадание на этих рунах. Но перед тем, как начать, я еще расскажу, что для того, чтобы гадать на рунах, многие выбирают специальный платок, специальную ткань, которую стелят на место, где будет происходить гадание, но у меня пока этого нет. Скорее всего, я сделаю просто на бумаге, начерчу разные расклады и буду использовать эти листки в зависимости от гадания, потому что таким образом не надо будет запоминать каждый расклад и как это все происходит. Пока что я далеко не все знаю и использую вот такую странную старую книжечку, которую я купила, когда мне, наверное, было лет 12, и я помню, что я покупала ее в переходе подземном. Но довольно прикольная книга, чтобы не рыться каждый раз в интернете. Здесь есть и абсолютно любое значение карт Таро, и есть даже просто гадания по приколу разные, типа думаешь о каком-то вопросе и тыкаешь палец и... Кстати, можно приколоться. Какой вопрос загадать? Пойдет ли завтра снег? Мне выпала цифра 20. Много ты будешь иметь врагов, но с Богом их всех победишь. What? Такой бред. Ладно. Здесь еще есть гадание типа с кольцом, кидаешь кольцо и тоже попадается цифра и, короче, потом считаешь. Меня интересует, вначале где-то здесь есть значение рун, вот они. А сейчас я выберу руну и да. Наверное, лучше это сделать закрытыми глазами, потому что очень важно, в каком положении будет руна. Она может быть перевернута, она может быть наоборот. И да, от этого будет зависеть
ее значение. Так, я выбрала руну и ставлю ее на стол. Это перевернутая руна Ансус. Да, перевернутое положение. Человек озабочен непониманием ситуации, чувствует уныние из-за зря потраченных усилий, предпринятых шагов. Руна может относиться к делам, бизнесу и к личным отношениям. Обретенная ясность поможет вам. Блин, офигеть! Ладно, возможно, вы не поверите, но это очень-очень совпало с моей нынешней ситуацией, потому что сейчас я в ожидании получения визы, и пока не скажу, в какую страну, но я очень переживаю, что мне откажут, потому что я уже знаю пару ошибок, которые я допустила в документах, и да, удивительно, да, реально совпало, так что да, именно так примерно я себя и чувствую. Забыла сказать, что многие пишут, что перед тем, как начинать гадать на рунах, желательно зажечь свечку, потому что она как бы не то чтобы вот свечка это нечто такое магическое, но я понимаю, почему многие люди используют свечку перед тем, как начинать гадать или делать вот какие-то разные такие ритуалы. Потому что я лично по себе заметила, что вот пламя свечи, оно человека успокаивает, оно как будто очищает его от лишних непонятных мыслей, и оно помогает сконцентрироваться всю свою энергию на вот данном процессе. Я сейчас забыла зажечь свечку, надо будет еще погадать. Но, кстати, насчет как часто можно гадать, не советуют гадать слишком часто, потому что это все-таки ты тратишь свою энергию. Лучше сильно не распыляться этой энергией, потому что потом будешь уставшим, будешь никаким, будешь хотеть спать. В общем, это примерно все, что я хотела сказать о рунах, но эта тема для меня еще пока только-только начинает раскрываться, так что я буду еще читать, буду изучать, и если вам будет, конечно, интересно, буду еще записывать ролики об этом, рассказывать вам. Я очень надеюсь, что вам было интересно смотреть это видео. И да, если я вдруг где-то ошиблась, пожалуйста, поправляйте меня в комментариях, пишите. И если также у вас есть какая-то интересная информация на эту тему, тоже обязательно пишите. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И я вас всегда рада видеть. До новых встреч, пока!